Ветер вдруг изнемог, словно за день устал. Но и я, видит Бог, что-то духом упал. Вечер нежен и тих, как Никитина стих. Помнишь, чуткий камыш, с нежной рифмою тишь. А душа-то слепа, что ей вечера мир? В ней своя суета, свой уездный трактир. Все куда-то бежит, все кого-то зовет. Как давно мне претит этот глупый полет. Всяк из нас сам себе не хозяин, увы, и не сдашься судьбе, не сносить головы. А поди ты, тоска и тревога и боль, гробовая доска впереди, милый мой. А ты все про зарю, про покой, про любовь. Сдайся, брат, говорю, остуди свою кровь.